Вот там Визбор просто снят как таковой, что называется. Он играл там просто самого себя. То, что он делал в кино, я не могу оторвать от того, что он сделал в журналистике или в песне. Но мне кажется, что все-таки самое главное дело его жизни была песня. Ребята, пишу я всегда так начинаю. Ребята, мы перестали смеяться частным образом, только централизованно. Вот 20-го он приедет и нас рассмешит, а он-то смеется от нас. Вначале мы этим смешим его, а потом он этим же смешит нас. Я когда-то страшно смеялся на похоронах, от того, что было много народу, и все старались быть печальными. Я хохотал и острил потрясающе. Высочайшее кладбищенское вдохновение. Сейчас даже похороны стали печальными. Ну, дни рождения, само собой. Дни рождения на самом деле похороны и есть. Попытки развеселиться не имеют причины. Все глядят на именинника, как на покойника, и он встречно глядит так же. То есть он видит свои похороны. Слова те же и выступающие. Это полезно, но не весело. Куда-то делось веселье к чертовой матери. Где смех в подвалах и на кухнях? Где хохот в тюрьмах и больницах? Эй, пожилые, вы на вершине склона лет. Как сказано, а? Приободритесь, вы на вершине склона лет. Гляньте оттуда на молодежь, которая под паровой молот трясется на танцплощадках, не обнимая, не прижимая и не записывая телефон. У них хохот вызывает все. Штаны сползли, зуб выпал, глаз вытек, до туалета не дошел. Хохот дикий, смеха нет. Один хочет в Тамбов, остальные под это танцуют. Начальники давно перестали веселиться. Как взяли на себя ответственность, так и перестали. На концертах садятся в ряд, пока еще лицом к артистам, и перед ними выступают. Их надо сначала отвлечь от нашего тяжелого положения, потом увлечь, потом развлечь нашим же тяжелым положением. Затоптанные трупы предыдущих артистов уже сидят с ними за столом. Остался я, которому сейчас оторвут все, чем смешил. Ну, не развеселю, хоть поем. Хорошо веселится армия. Тихо служат, громко хлопают. Смеха нет. В гробовой тишине громовые овации. Что они там слушали, с кем перепутали, кого им объявили, неизвестно. Свободней всех зэки. Во все времена в нашей стране зэки свободней всех. Если нам нечего терять, то они потеряли и это. Милиция сидит тихо и смотрит пытливо. Это он про кого? Кто-то из них захохочет, все на него посмотрят, он пару раз дернется и пристанет. Дипломаты смеются молча. Молча жмут руку, молча уходят. Богатые смеются быстро и глазами показывают. Кончай служи, за столом доскажешь. За столом начинается главное, ради чего собрались. Что у тебя с рукой? Ты почему не наливаешь? Первый тост. Второе. Застольная, стременная, контрольная. Третье. Мужчины стоя, женщины до дна. Четвертое. Выпьем за ПЗД, то есть за присутствующих здесь дам. По часовой за каждого, против часовой за всех. И последнее, что я придумал, выпьем, чтоб подешевело все, что подорожало. Застолье, анекдоты пошли. Один расскажет, второй расскажет, другие замолкают, пытаются вспомнить свой анекдот. В конце смеяться некому, каждый вспоминает свой анекдот. Это не веселье, это возбуждение. Возбуждено, как говорит прокуратура. Женщины возбуждены, мужчины осуждены. Особое веселье ночью на улице. Ночные бабочки, поменявшие роком комсомола на тротуар, возбуждены. Мужчины возбуждены. Очередь девиц, очередь мужчин. Обе движутся, поглощают друг друга. Мужики волнуются. Чем дольше копил, тем больше выбирает. Но сумерки, они в полутьме, хитрые козявки. То есть очертания четкие, а возраст не проступает. Возьмешь фонарь, получишь возраст.
Если долго копил, будешь расстроен. То есть опять жена будет лучше. Так что тьма наш друг, а темнота наш брат. Так я насчет веселья. От того, что мы хмурые, жизнь лучше не стала. А еще мы хмурые. Слезы настолько не влияют, что перестанешь плакать, хуже не будет. А глаза все-таки отдохнут. Как жизнь? Хреново! И улыбнулся прославленной отечественной однозубой улыбкой. Как дела? Смахнул слезу, расхохотался, и все весело, все понятно. Итак, двоеточие. Ввиду того, что хмурые лица на жизнь не влияют, а юморист приедет только, когда один раз смеются все. И не путать настроение с самочувствием. На шести костылях, с одним зубом, с дурным дыханием. И вот с таким настроением. Большой палец болит всем показывать. Спасибо. Сейчас я прочту то, что написал Юрий. Очень трудно было писать, трудно говорить. Это как близкому человеку, но это невозможно. Всегда пишешь, вот это то, что близкому, ну, «Жигули», гитара, какая-то дача. Мы все-таки тогда ничего не делали. Как нам платили, так мы и работали. От этого такое подробное чтение журналов, переписывание кассет, всеобщее внимание к слову. И результат был качественным. Отбирала очень образованная публика в почтовых ящиках, в НИИ. Она имела массу времени и вкуса. Дети были детьми, они не навязывали родителям, у них еще ничего не было. Любовь имели те, кто заслуживал, у тех, кто понимал. Сейчас в стране наступило детское время, детская тирания. Под детские вопли танцуют и поют довольно пожилые, неглупые люди. Неглупые женщины раздеваются под одобрительные школьные крики. А мы трясемся, стесняясь и стараясь, становясь все ниже, все понятней, доходя до жестов. Пишем объяснения к словам, но они требуют еще проще. И молодежные газеты перешли на язык умалишенных. Но это наш путь. Ни одна сволочь не пройдет наш путь за нас. Наверное, они станут большими, им надоест, и спросят, в конце концов, как лечить, что читать, что петь. Я с Юрой никуда не лазал, не ползал, не карабкался. Я с ним сидел, я пил и слушал. И ходил по ночной Москве, по ночной Одессе. И говорил про всех, и про космонавтов, про бардов, про начальников. И про них, от которых и из-за которых, и ради которых. И прощались. Пиши, Юра, пиши. Пиши, Миша. Он написал немного, и сыграл немного, и спел немного, а становится все лучше и лучше. Обидно, что не дожил, потому что свобода. Хорошо, что не дожил, потому что нет публики. В одном не ошибся. Наш читатель и слушатель обожает покойников. Так что каждый, кто выступает сегодня, дождется своей любви. А когда именно, решать ему самому. Но становиться все лучше после смерти, это надо было уметь раньше. Это очень секретный код, набрав который, открываешь дверь в сердце. Юра, сегодня тебе 65. Сегодня твой большой вечер в зале «Россия». Вышла кассета «Песни нашего века», изумительная кассета, где много твоих слов. Вышли все твои песни, вышли все твои тексты. Твоя жена Нина сделала это, в ней ты не ошибся. Ты ни в ком не ошибся. Все, кто жив, пришли. Остальных ты уже встретил. Мы долго шли через пустоту, Юра, и пришли к тебе. Сегодня поют все и говорят все. И на этом чахоточном фоне простота и мелодия, как глоток воздуха в затонувшей подлодке. Тут, знаешь, так стал слышен твой талант, что он стал даже виден. Он сразу, минуя ноты и бумагу, входит в душу. И носим теперь мы твой талант, Юра, как носил его ты, большой, добрый, светловолосый, смешливый, полный и переполненный горами, снегами, морями, разговорами, несчастной и счастливой любовью, белой пеной, мягкой лапой, ароматными женскими головами. Тот, кто говорил с тобой, когда ты был с нами, тот не отвыкнет и не забудет. Что там было главное, твои слова или ты сам, ты или твой талант, или это все ты?
Просто когда пытаешься тебя вспомнить, идет вначале что-то солнечное и ласковое. Потом появляешься ты, потом комок в горле, и все. И зал встает. Встали. Я когда-то состарюсь, память временем смоет. Если будут подарки, мне к тому рубежу. Не дарите мне берег, подарите мне море. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Из современной музыки мне нравится рок, ребята, и классика. Вам спасибо скажу. Rainbow, Deep Purple. Я когда-то состарюсь, память временем смоет. Если будут подарки, мне к тому рубежу. Не дарите мне берег, подарите мне море. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Я когда-то состарюсь, память временем смоет. Если будут подарки, мне к тому рубежу. Не дарите мне берег, подарите мне море. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Поплыву я по морю, жизнь свою вспоминая, вспоминая свой город, где остались друзья, где все улицы у моря, словно реки впадают. Где дома, как баркасы, на приколе стоят. Где дома, как баркасы, на приколе стоят. Что же мне еще надо? Да, пожалуй, хватит. Лишь бы старенький дизель безотказно служил. Лишь бы руки устали от полуночной вахты, чтоб почувствовать снова, что пока что ты жил. Чтоб почувствовать снова, что пока что ты жил. Лишь бы я возвращался, знаменитый старый, лишь бы доски причала, проходя, прогибал. Лишь бы старый товарищ от работы усталый с молчаливой улыбкой руку мне пожимал. С молчаливой улыбкой руку мне пожимал. Я когда-то состарюсь, память временем смоет. Если будут подарки, мне к тому рубежу. Не дарите мне берег,
подарите мне море. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Я за это, ребята, вам спасибо скажу. Ищи меня сегодня среди морских дорог, за островами, за большой водою, за синим перекрестком 12 ветров, за самой ненаглядною зарею, за синим перекрестком 12 ветров, за самой ненаглядною зарею. Здесь горы не снимаю снегов седых одежд, а ветер лишь неверности порука. Я здесь построил остров, страну сплошных надежд, с проливами свидания и разлука. Я здесь построил остров, страну сплошных надежд, с проливами свидания и разлука. Не присылай мне писем, сама себя пришли, не спрашивая тонкого совета. На нежных побережьях кочующей земли, который год все ждут тебя рассветы. На нежных побережьях кочующей земли, который год все ждут тебя рассветы. Пока качает полночь усталый материк, я солнце собираю на дорогах. Потом его увозят на флагах корабли, сгрузив туман у моего порога. Потом его увозят на флагах корабли, сгрузив туман у моего порога. Туман плывет над морем, в душе моей туман. Все кажется так просто и непросто. Держись, моя столица, зеленый океан, 12 ветров, синий перекресток. Держись, моя столица, зеленый океан, 12 ветров, синий перекресток. Вставайте, граф. Рассвет уже полощется, из-за озерной вынырнув воды. И, кстати, та вчерашняя молочница уже проснулась, полная беды. Она была робка и молчалива. О, ваша честь, от вас не утаю. Вы, несомненно, сделали счастливой ее саму и всю ее семью. Вставайте, граф, уже друзья с мультуками коней седлают около крыльца, и горожане радостными звуками готовы в вас приветствовать отца. Не хмурьте лоб, коль было согрешение, вам будет время обо всем забыть. Вставайте, мир ждет вашего решения. Быть или не быть, любить или не любить. Игра встает, ладонью бьет будильник, берет гантели, смотрит на дома и безнадежно лезет в холодильник. А там зима, пустынная зима. Он выйдет в город, вспомнит вечер давешний, где был, что ел, кто доставал питье. У перекрестка встретит он товарища, на остановке подождет ее. Она придет и взглянет мимоходом, что было ночью, снова трын-трава. Привет, привет, хорошая погода. Тебе в метро, а мне вот на трамвай. И продают на перекрестках сливы, и обтекают
постовых народ. Шагает граф, он хочет быть счастливым, и он не хочет, чтоб наоборот. И продают на перекрестках сливы, и обтекает постовых народ. Шагает граф, он хочет быть счастливым, и он не хочет, чтоб наоборот. Всем нашим встречам разлуки, увы, суждены. Тих и печален ручей. Да, конечно, суетность. Ну а как не ссориться? У каждого свой характер, свое самолюбие, да? Нет, конечно, ссорились. Другой вопрос, как эти ссоры, вот до какого абсурда могут дойти, да, иногда? Вот этой ситуации у нас как бы не было. Милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мною? Юра был очень миролюбивым человеком и очень любил мир в доме. Он это особенно ценил, понимаете, мир в доме. И когда вот в доме его ждут, или специально для него что-то приготовлено, или специально для него что-то сделано, знаете, он это всегда ценил очень сильно. Солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мной? Да, конечно, любил борщ, совершенно обожал борщ. Очень любил вот такая прозаическая вся обыденная пища. Очень любил котлеты. Но самое любимое блюдо у него было макароны по-флотски. Это вообще, как говорится, Юра, как он всегда говорил, я сейчас потеряю сознание. Неужели в доме опять приготовленные макароны по-флотски? Он их очень любил. Меня, милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мной? И я эту песню, когда я ее слышу, у меня всегда слезы на глазах, потому что в этой песне, несмотря на то, что она написана совершенно по другому случаю, я вот читаю как бы свое вот земное расставание с Висбором. О, моя дорогая, моя несравненная леди, ледокол мой в тумане, и штурман мой смотрит на юг. И представьте себе, что звезда из созвездия лебедь непосредственно в медную форточку смотрит мою. Непосредственно в эту же форточку ветер влетает, называвшийся в разных местах то муссон, то пассат. Он влетает и с явной усмешкой письма читает, неотправленные, потому что пропал адресат. Где же, детка моя, я тебя проморгал и не понял? Где, подружка моя, разошелся с тобой на пути? Где гитарой бренча прошагал мимо тихих симфоний, полагая, что эти концерты еще впереди? И беспечный ли на баранину суст кемали, и картинки смотрел по утрам на обоях чужих, и меня принимали, которые не понимали, и считали, что счастьем является качество лжи. Одиночество шлялось за мной и в волнистых витринах, отражалось печальной фигурой
потертом плаще. За фигурой по мокрым асфальтам катились машины, абсолютно пустые, без всяких шоферов вообще. И в безлюдных вагонах метро я летел через годы, и в пустынных портах провожал и встречал сам себя. И водили со мной хороводы одни непогоды, и все было на этой земле без тебя, без тебя. Кто-то рядом ходил и чего-то бубнил, я не слышал. Телевизор мне тыкал красавец в лицо, я ослеп. И надеясь на старого друга и горные лыжи, я пока пребываю на этой пустынной земле. О, моя дорогая, моя несравненная леди, ледокол мой буксует во льдах, выбиваясь из сил. Золотая подружка моя из созвездия Лебедь, не забудь, упади, обнадежь, догадайся, спаси. Замечательный и очень трудный вечер. Нагрузка на сердце совершенно такая большая. Чего только не передумаешь, чего не вспомнишь. Вот. Ком в горле, да. Но вы знаете, это слезы счастья, очищения. Божеские слезы. Они дорогого стоят. Это благодаря Юре. Ну, и зал совершенно потрясающий. Не мне его оценивать, уже все об этом говорят, но здесь собираются замечательные люди. И даже если плохой человек сюда забредет, он выйдет оттуда точно таким же прекрасным, как все остальные. А сколько людей у телевизора, которые говорят, мы с вами, с вами. Это такое объединение, оно сейчас так нужно, потому что здесь звучат слова, потому что здесь есть музыка, а не вопли, вырождение, извините. И все-таки, я прочитаю два своих коротеньких стихотворения. Живых все меньше в телефонной книжке, звенит в ушах смертельная коса, стучат все чаще гробовые крышки, чужие отвечают голоса. Но цифр этих я стирать не буду и рамкой никогда не обведу. Я всех найду, я всем звонить им буду, где б не были они, в раю или в аду. Пока трепались и беспечно жили, кончались денно-ночные витки, теперь о том, что не договорили, звучат, как многоточие гудки. Смычок касается души, едва вы им к виолончели или к скрипке прикоснетесь еле, священный миг не согреши. По чистоте душа тоскует, в том звуке эхо наших мук, плотней губам трубы мундштук. Искусство это кто как дует, когда такая есть струна, и руки есть, и вдохновение, есть музыка, и в ней спасение. Там истина оголена и не испорчена словами, и хочется любить и жить, и все отдать. И все простить. Бывает и такое с нами.
хочется прожить еще 100 лет. Но пусть не 100, хотя бы половину. И вдоль наваляться на траве, любить и быть немножечко любимым, и знать, что среди шумных площадей и тысяч окон, залитых огнями, есть родина, есть несколько людей, которых называем мы друзьями. Лучшие ребята из ребят раньше всех уходят, это странно. Что ж, не будем плакать непрестанно. Мертвые нам это не простят. Мы видали в жизни их не раз, и святых, и грешных, и усталых. Будем же их помнить неустанно, как они бы помнили про нас. Будем же их помнить неустанно, как они бы помнили про нас. Мы молча расстаемся у машин, у самолетов и кабриолетов, загнав пинками в самый край души предчувствия и разные приметы. Но тайна мироздания лежит на телеграмме тяжело и чисто, что слово «смерть» равно как слово «жизнь» не производит множественных чисел. Мы видали в жизни их не раз, и святых, и грешных, и усталых. Будем же их помнить неустанно, как они бы помнили про нас. Будем же их помнить неустанно, как они бы помнили про нас. Когда ж от потрясения и тьмы очнешься, чтобы утрату подытожить, то кажется, что жизнь ты взял взаймы у тех, кому немножечко ты должен. Но лишь герой скрывается во мгле, должны герои новые явиться, иначе равновесие на земле не сможет никогда восстановиться. Спокойно, товарищ, спокойно. У нас еще все впереди. Пусть шпилем на
ночной колокольни беда ковыряет в груди. Не путай конец и кончину, рассветы, как прежде, трубят. Кручина твоя не причина, а только ступень для тебя. Инструментовать, оркестровать и как-то подложить под живое исполнение, ну, скажем так, не совсем стройную гитару и, скажем так, авторское исполнение, оркестр симфонический и там эстрадный оркестр, это довольно-таки такая сложная штука. Несмотря на то, что Юрий Висбор, у него идеальное интонирование, я считаю, что просто он пел вот от начала до конца ровно и чисто. Гитарка была, скажем так, мягко говоря, расстроена. Спокойно, дружище, спокойно. И пить нам, и весело петь. Еще в предстоящие войны тебе предстоит уцелеть. Люди, в общем-то, творчество Висбора и без этого оркестра было очень интересно, скажем так. А это как бы новые силы, там, новый дух какой-то, не знаю. Но я думаю, что мы оркестром не испортили. Войдите. Пошел, мое почтение, разделся не спеша. Где место укушения? Я говорю, душа. Тут в кабинете бывшие, бумаги те ребят. Скажите, укусившая, какая из себя? Так, говорю, обычная, и рост не с бугая. Такая симпатичная, не думал, что змея. Тут на меня обрушились, ругают все кругом. Какой же вы укушенный? Дурак, мол, дураком. Мне говорит, послушайте, одна из этих дам. Я дам совет, укушенный, не верьте вы людям. Допустим, к вам приблизились с любовью, как туман. А вы твердите мысленно, обман кругом, обман. Нет, говорю, красавица, без веры не пойдет. Уж лучше пусть кусается, само потом пройдет. Я вышел в ночь столичную с огнями по краям. Такая симпатичная, не думал, что змея. Эту актрису знают все, но этой истории не знает никто. Имя этой актрисы – Мэрилин Монро. Она безумно любила Россию и безумно любила русские песни. И вот однажды, гуляя по улице, она вдруг увидела в кинотеатре афишу, на которой было написано «Новый художественный фильм «Красная палатка» с ее подругой Клаудио Кардинали в главной роли». Монро зашла в кинотеатр, и когда она увидела на экране молодого, неизвестного ей тогда Юру Висбора, она поняла, что не досмотрит фильм до конца. Она зарыдала и бросилась к ближайшему телефону, чтобы позвонить Кардинали. И когда Кардинали сняла трубку, Монро, сдерживая рыдание, только смогла произнести: «Я должна его увидеть, того русского из «Красной палатки».
Но кардиналь не дала ей адреса Висбурга, потому что сама была влюблена в него до самозабвения. И в этот же вечер, не сказав никому ни слова, она взяла билет на поезд и уехала в Москву. Это был апрель. Монро очень долго бродила по дождливой слякотной Москве в надежде хоть где-нибудь встретить своего кумира. И, наконец, через неделю, изможденная голодом и жаждой, она все-таки встретила Висбора в доме авторского творчества. Теперь эта улица называется Садовническая. Когда Висбор вышел из подъезда, она встала перед ним на колени и не смогла произнести ни слова. Она не знала русского языка, но когда увидела Висбора, она позабыла и английский. И вдруг ей на память пришли слова Грушеньки из Достоевского. Она посмотрела на Висбора и сказала ему: «Сокол ты мой, Алешенька, как же рада я видеть тебя, сокол ты мой!» Висбор застенчиво улыбнулся и сказал: «Милая моя, солнышко лесное!» «Меня зовут Юрий, вы ошиблись!» А потом сел в машину и уехал в байдарочный поход. В этот же вечер Монро в слезах уехала домой. А потом мы встретились с ней в Париже. Мы зашли в кафе, она ела груши и плакала. А потом сказала мне: «Виталий, как же я хотела сыграть Грушеньку. Я так люблю эти фрукты». Но эта мечта теперь не осуществится, потому что Алёшу Карамазова лучше Висбора, пожалуй, не сыграет никто. А потом были письма ее к Висбору. Но Висбор тогда был очень увлечен работой с Лиозновой и не ответил ей. Она продолжала любить его тайно и безнадежно. И даже, покинув Лемона, вышла замуж за Фрэнка Синатру, у которого был такой же обворожительный тембр голоса, как у Висбора. Вот так и не состоялся этот красивый роман между замечательной голливудской звездой Мерлин Монро и потрясающим русским бардом, которого звали Юра Висбор. Наш не водитель, тормоз наконец. 13 ранит, 3 часа подряд. Слезайте, граждане, приехали, конец. Охотный ряд, охотный ряд. Слезайте, граждане, приехали, конец. Охотный ряд, охотный ряд. Когда-то здесь горланили гудцы, Москва гудела, дымная заря, и над сугробами звенели бубенцы. Охотный ряд, охотный ряд, и над сугробами звенели бубенцы. Охотный ряд, охотный ряд. Здесь бродят запах кидов деревян. На метрополь колхозники глядят, как неохота уезжать мне от тебя. Охотный ряд, охотный ряд, как неохота уезжать мне от тебя. Вон дымный берег юности моей, гавань встреч и порт ночных утрат. Вот перекресток 115 морей. Охотный ряд, охотный ряд. Вот перекресток 115 морей. Охотный ряд, охотный ряд. Охотный ряд, охотный ряд. Нажми водитель, тормоз наконец. 13 ранен,
три часа подряд. Слезайте, граждане, приехали, конец. Охотный ряд, охотный ряд. Сначала начинается судьба у бетонного причала, у последнего столба. Здесь вдали остались бури, здесь земля уже близка. Здесь косынку голубую я, прищурившись, искал. И забудутся едва ли эти несколько минут. Здесь меня когда-то ждали, а теперь уже не ждут. Белой пеной мягкой лапой бьются волны, а маяк. Я схожу себе по трапу, я схожу себе по трапу. Независимый моряк, но все время призывают отдаленные моря. Все куда-то уплывают, выбирают якоря. Так и мы от чьих-то судеб, как от пирса отошли, так от нас уходят люди, словно в море корабли. До свидания, дорогие, вам ни пуха, ни пера. Пусть вам встретятся другие, лишь попутные ветра. Море синее сверкает, чайки белые снуют. Ни на что не намекаю. Что ты? Ни на что не намекаю. Просто песенку пою. Другие, лишь попутные ветра. Море синее сверкает, чайки белые снуют. Ни на что не намекаю. Что ты? Ни на что не намекаю. Просто песенку пою. Просто песенку пою. Просто песенку пою. Пам-пам. Всем нашим встречам разлуки, увы, суждены. Печален ручей у янтарной сосны. Перлом несмелым повернулись угли костра. Вот и окончилось все, расставаться пора. Милая моя, солнышко лесное, где в каких краях встретишься со мною, милая моя, солнышко лесное, где в каких краях встретишься со мною. Крылья сложили палатки, их кончен полет. Крылья расправил искатель разлук самолет. И потихонечку пятится трап от крыла. Вот уж действительно пропасть между нами легла. Милая моя, солнышко лесное, где в каких краях встретишься со мною, милая моя. Солнышко лесное, где в каких краях встретишься
прощайте меня, мне слова не нужны. Мне б отыскать тот ручей у янтарной сосны. Вдруг сквозь туман там краснеет кусочек огня. Вдруг у огня ожидают, представьте меня. Милая моя, солнышко весное, где в каких краях встретишься со мною? Милая моя, солнышко весное, где в каких краях встретишься со мною? Серегой мы шагаем по Петровке, по самой Бровке, по самой Бровке. Жуем мороженое мы без остановки, в тайге мороженого нам не подают. То взлет, то посадка. Ну, с точки зрения бытовой логики, время представляется как река. Однако в том и гениальность человека, который ввел термин «связь времен», она состоит в том, что он ощущал время скорее как цепь. И если дернуть даже за самое маленькое звено, то гром отзовется по всей цепи. После его ухода я свое чувство к этому человеку не то что не изменило, оно меня не покинуло, понимаете? Оно во мне как бы жило, так и живет. Только оно еще приобрело, я бы сказала, даже больше силы. Понимаете, вот как-то это... Просто моя жизнь, она полностью заполнена Висбором. У меня нет вот, ощущения, что он ушел навсегда. И как бы я живу с ощущением встречи. Вот эта штучная смерть, мы все как бы по очереди уйдем. Вопрос, куда? Понимаете? И что будет там? Это никто не знает, ни один человек. Зачем же нам всем это отрицать? Может быть, лучше нам остановиться и просто задуматься. Понимаете? Навсегда ли это разлука? Я думаю, что нет. Это разлука временная. Два дня искали мы в тайге капот и крылья. Два дня искали мы Серегу, а он чуть-чуть не долетел, совсем немного не дотянул он до посадочных огней. То взлет, то посадка, то снег, то дожди, сырая палатка, и почты не жди. Идет молчаливо спадок рассвет. Уходишь счастливо, приходишь, привет.